А вы у нас просили разрешение снимать? Наверное, в моем правильно? кабинете, извините. Что, Тогда вы? давайте вы? перейдем. Нет, ну ты знаешь, а, ты... ваша, ты... я не знаю, что в вашем кабинете. Докажите то, что уполномочены с нами разговаривать. Вы знаете, если честно, я могу с вами не разговаривать, если вы со мной разговариваете в таком тоне. В каком тоне? Как да, в да, я тоже предлагаю мирное. Собирайте арендаторов. Предлагаю... Подождите, да, я предлагаю все-таки мирное русло перейти. Не надо вот это... Зачем? Есть решение. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Есть решение суда. Здравствуйте, Сергей Григорьевич. Начинаем сначала. Значит, вы... Мне сначала не надо ничего начинать. Нет, Татьяна Николаевна, вообще Кстати, я хочу вас, чтобы знали... Кого я представляю? Я представляю политическую силу, партию защитников Отечества. Я являюсь членом полицейского этой партии. А как, а, а как будет крайне? А? Ну, вот там, я ко там... всему имею. Я житель Гражданского района. ну, давайте Пойду. не переводить. Нас... А вы а кто? Смотри, я, да. я заведующий юридическим отделом Ну, вот вы исполнительный в своем юридическом отделе. Нет. Да. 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 Мы вас наняли на работу не для того, что вы занимались рейдерским захватом предприятий. Я могу дать ее кое А наоборот, выполняли волю народа, и народа. Я знаю, но слышу вам, Валерий Павлович. Значит, вы, пожалуйста, зачитайте, зачитайте, передайте то, что надо, собирайте, как бы, людей. Я бы хотела все-таки конструктивно. Значит, людей Ольга Ивановна, будет так сегодня. Вы вручите, вы вручите, то, что вы вручите. Решение сессии. Потом вы вручите там это самое, что там у вас есть состав комиссии распоряжения. Вы Николаевна, мы должны вручить представителю организации. Покажите свои полномочия. Насколько я понимаю, Покажите вы свои. Не Это Достаньте служебное удостоверение. Все-таки а вы свое покажите. Смотри, сейчас мы не, ну, так, не покажите, покажите, я показывает, то все, показывает. все я показывать. Или мы продолжаем через час снарядом милиции и судебным исполнителем. Либо, о, мы, либо мы, ли. мы... Это вы можете -то... только помечтать об этом. Помечтать? Да, помечтать. Сейчас я вам покажу, Давай. Как, как, это будет, Давай. как это будет. Или сейчас. Вот сразу сейчас. Предприятие. Мне нужен директор балла. мне все равно. Если надо, мы, ну, все надо вы пожалуйста, хорошо. Смотрите, раз. у нас ну, есть решение, решение. Вы препятствуете выполнению, используя гражданина Петрова, выполнению решения суда, в части которой вы сегодня распоряжаетесь коммунальной собственностью. Соответственно, бюджет Нет, не получает ни копейки денег. Сергей Николаевич, вы, вы по вопросу какому? Поэтому, okay. как бы, что? что? По я что, Я хочу понять, кто какого представляет э, Поэтому, лицо, ну, независимости, или, как, в будет чего, сейчас кого. балаган, не будет балагана. Привет. я Привет. вам как как гарантирую, что стоит? сегодня, да, через пару часов, вернутся на яд милиции исполнительная служба. Ну, не закончится. Ничем не закончится. Значит, я вас очень прошу, он является работником. Это в я, сейчас... ну, да, я, а да, я, да. я вас вы очень. не могу сказать. Арендатор. Вы Ирина Владимировна да. а, Ковальчук Ирина Витальевна. Вы по доверенности представляете защитник интереса, да? Да. да. Все, поняла. Это Сергей Кто? Николаевич, подписала кого вы сейчас представляете? Николаевна, нет, как голова подписала. Так. Ульга, а вы вообще здоровый человек или нет? Вы знаешь, без справки пока что. Значит, да, я но, вам что хочу вы... сказать. Я председатель комиссии, вот О. меня распоряжение. Вчера и сегодня вручили его О. распоряжение. О. Вызвали с работы моей прямой, как голову комиссии. Ага. Здесь я вижу комиссии Вечер. Величко, Коваленко, которая вот только что отлучилась району, она рядом. Платиков, Ковальчук, Земский, Пестов. Маскаленко, Мискова, которая была информацией рада, что она голова выровняла камень. В качестве кого присутствует Маслов, я хочу понять. В качестве того, когда вы будете... Не знаю, нет, ну он не депутат, ты что? Не, а что то что? Не, ну что ты Я ничего это не это понимаю, это что происходит? Нет, ну вы хотите не выполнять решение суда? Э, Феликс Владимирович. давайте... Феликс а вы не, а не выполняете решение судов? ни одного суда и до сих пор ходите, вроде выходите и все нормально. День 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 Поэтому... Один единственный. У нас в районе сейчас топятся больницы. Топятся да еще ты сейчас начинаешь. Через два часа было. мы Давайте, я вам Да, это самый главный. Если бюджет вопрос, не получится. Да. Да. да, да, это самый вы главный. Вы ну, не не решили заниматься. включено будет через два Идите, вы Идите, вы Я за чтобы У нас с вами нормальные Пожалуйста. Вы, вы вы Мы вас наняли на работу не для того, было. чтобы вы шли против народа да, и занимались да, себя. Зарабатывали деньги тут на ком-то. Извините. Вы, когда... Рейдерским захватом здесь замор. не будете. Да, да. Я вот говорю на камеру, так, что так. вы пришли а осуществить. А претер... зачитайте, Морзина, зачитайте решение суда, вступившее в законную силу. Так, не надо нам зачитать, Мы все а это знаем. Нет, зачитайте. Все. На сессии был разговор о том, у нас что, -то... что мы Но будем. Вы приняли, что пока мы ничего... пока не будет решения кассивного Его... суда. Мы не принимали да? таких да? решений. Да? Мы, да? Принимали. Да? мы не да? принимали. Да? Это да? было да? на уровне разговора. Второе. То есть у вас, то есть вам наше мнение, вам оно нет. Оно суда это решает, то есть вам да. Его уже невозможно быть. Я правильно слышал. Правильно. То есть наши слова вам не интересны. Я, Сергей, вы хотите ответ на вопрос? Сегодня а -а -а. какая реформа произошла со второго числа? Судебная реформа произошла в стране. У нас ну, суды все, все суды работают и работают. будут, так, и Татьяна будут работать. Татьяна Николаевна, у нас действует решение апелляционного суда, правильно? Правильно, Николаевна. вступила в, Татьяна в... Вступила в Татьяна Николаевна. Вам, как руководителю, дело в том, что на сегодняшний день хозяин района даже не знает, кто является руководителем этого предприятия. большому стыду. Его. А что значит, большому стыду. Да, большому стыду. И вы, а вы как юрист, тем более. А вы как юрист, тем более. Вы как юрист, тем более. Безработный не Могут, знаете вы даже, вы к кому вы идете вы и чего вы сюда вы идете. Знаем, куда идете. Поэтому, Мы пожалуйста, вам дают там какие там решения. Должны вы были предупредить. Дело, да, слово, ай, день вы день должны были предупредить, прежде чем так, сюда идти пришли, руководить. Вот и, вот и предупредите, оставьте документы, идите, занимайтесь своими делами. А что, уже есть решение? Есть, есть, есть решение. решение. Есть. Покажите. Есть. Покажите нам. Я хочу сказать. Вы снимайте ну, с кинотеатра, с училища. Смотри, которые... Ни один человек... Решение суда в... в... м... это закон. Когда в... это с в... решение это это будет отменено, тогда мы будем... На данный момент оно действует. Хорошо, вы не действуете с кем-то. Мы здесь проработали все. Мы это предупреждали. Мы не выполняем решение. Идите в милицию. Это ваше дело. Мы работаем всю жизнь здесь и поднимали это в Вы себя противопоставляете всему народу.

Вы, Понятно, вы что, мы пос... вроде у нас с вами понимание нет, есть, да, пожалуйста, не, не мне. Вы же нас нет, вы же нас Я не думаю, вы же нас знали, что вы же Читай Ребор. судебный рекорд. Нам нас не знали, не не услышал. Все, конечно, вы И в конце концов, есть еще верховный. Давайте выполнять решение суда. Я голова комиссии, дайте слово. Ну и что, что вы голова комиссии? Тихо, дайте слово. Есть законный порядок следующий. Решение есть администрации, ой, то есть сессии.

Никаких. Нам да. Значит, я к вам, как председатель районного совета, предлагаю мы выполнить мы жилые, решение суда. Мы гарантируем, гарантируем. Что мы

Человек. хозяева. Хозяева мы ну, приходили. Так мы хотели купить у вас. Чего вы нам не продаете? А вы можем свое забрать. Принимайте сдать. решение, продавайте право. Вот ваши человеки, мы руками прийти сюда и продавать. Училище передайте. Вот стоит человек. Нет, мы не дадим ничего. Так Вы будете да, так Мы не можем. это в основном ущерб насчитает. Вы Микола Бутин на перерыве... Вы все в тоже самое говорили в железнодорожной больнице. Баллотировались и говорили. Занимайтесь школа? а вы что В школах нету отопления! Вам комбинат а вам а надо! Дети в руки замерзают. А вам комбинат Рав надо! Комбинат на это мажется? Мажется? А что а ж на этом пожиться? А что ж не ложится на этом кубочке? Завтра бабки принесут! Братья, а самое лучшее здание! администрация хоть раз выделил рубль на ремонт? Вы что-то сделали! И вы сейчас взяли на выборы! Вот это публика, агентствационный блок! Которые они сегодня говорят, мы они, они, они обещали, а продолжают дела бандитов, вот тех, которые Януковичи и все остальные. Те начали бороться с народом бенкомбината, Эти продолжают. А вот а это я такая Будете голосовать за свадьбу. За кого вы голосуете. Четыре школы в России сидят, дети мертвы, маленькие. Нет, а они не нашли комбинацию Давайте Давай, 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 не устали, давай, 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 давай,

вы смеете ну, там со, со мной так, разговаривать? Как да вы с... смеете? Ну все, перестань. Не, не смей оскорблять. Я вам говорю, я с многими звали знакомых. Я вам говорю следующее, точно так же, как и вы, я это распоряжение получила а на, на, на вот эту комиссию. Я сейчас два часа веду дебаты вы в... Вы братья, не дадут мне никто обмануть. Мы не пытаемся не понять, как и что и чего. И на данном этапе...